Живая скатерь-самобранка. Сказка говорилась про скатерь-самобранки, как сказочный герой ее расстилал, и она была укрыта вкусными разными яствами. Я так понимаю, это можно воспринимать как иносказательно, что расстелив скатерь самобранков, посадив в свой сад, ты будешь получать изобилие плодов. Например, там черешни, вишни, природа настолько богата, что дает такое изобилие плодов, что ветки гнутся от такого количества еды. Земляничные поляны, со временем груши, яблоки, помидоры, смородина красная. Мородина черная, крыжовник, всевозможные травы дикоросы, портулак, щерица, крапива, одуванчик, сныть. И их очень много. Абрикосы, шелковица, персики, Осенью поспеют орехи. И такая живая скатерть самобранка будет радовать и кормить каждый год. Сажайте прекрасные сады, будьте счастливы и здоровы.